Ингушетия прощается со своим красочным праздником веры и мастерства. Завершился второй международный конкурс чтецов Корана, который собрал в этих стенах более 30 талантливых хафизов из 23 стран мира. Этот конкурс, организованный фондом Вошел совместно с Миннатсом Республики, стал не просто состязанием, но и ярким примером того, как красота Корана объединяет людей разных национальностей и культур. وإذا كمان كنا وحلقة وكمان مرتي هنسبه تغنى المرتي بير سنديزه الله عقبني تاني حقيقة وزديش أنا عالم نهار دري بني برعشة كتش كل بوضع عبود والمهر ووزداك لا يتساعي مرتي بير سنديزه محمد نيرين محمد بشيرة محمد علاء مرتي غلطر فتش عصبتك ويتسك حلقة بينها العدو وجهنا فلسطيني جواز بغالة دري بني جواز هذا كان قسم الله شكر بروي الله تبر عجقهم الله برد بزمسحبه بمكي وابوه بمخ الله أكبر. Пусть Всевышний Аллах примет все наши глубокие дела, дарует устроителям этого мероприятия и всему ингушскому народу процветание, счастье во имя служения нашей религии, служения народам и служения нашему дорогому Отечеству. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. И вот кульминация, церемония награждения победителей. За эти 3 дня напряженной борьбы жюри, в составе которого авторитетные богословы и ученые мирового уровня, определило лучших. وحاز على المركز الأول من العراق كرار ليث سعد. Первое место занимает один из самых юных участников нашего конкурса из Ирака, Карар Юсуф Саад. Призовой фонд конкурса составил $51 тысячу. Около 26 участников были отмечены сертификатами на $500 каждый, получив их за красочное чтение и знание Корана наизусть. За первое место по итогам 2 этапов конкурса было присуждено $7 тысяч, за второе $5 тысяч, а за третье $3 тысячи. Ярким дополнением к мероприятию стали ценные призы для зрителей: ноутбуки, смартфоны, планшеты и путевки на Умру, которые сделали этот праздник еще более запоминающимся. Участники конкурса поделились своими впечатлениями, отметив масштабность мероприятия и высокий уровень организации. ليجمع لكل الحفاظ والقراء الآخرين الذين يريدون أن يشتركوا هذه المسابقة. الحمد لله. Наш дорогой брат говорит то, что этот конкурс прошелся на очень достойном уровне, это альхамдулилля. И второе, что я хотел подметить, да, то, что вы собрали лучших хафизов из уголков мира, то, что они приехали сюда и встречались, и в дальнейшем, чтобы этот конкурс также продолжался ежегодно, чтобы также доросли другие хафизы, которые находятся в этом пути, чтобы также мы сохранили свои традиции, также сохранили Коран, сохранили религию Аллаха Субханаху ва Тааля. На протяжении 3 дней с 16 по 18 августа участники показывали свое мастерство, глубокое знание священных аятов и удивительную способность доносить их смысл до слушателей. Здесь, во Дворце спорта имени Берда Евлоева, Ингушетия наблюдала за выступлениями хафизов из Турции, Индонезии, Китая, Ирака, Малайзии, Кении, Германии и других уголков планеты. Эти 3 дня подарили не только впечатляющие выступления, но и возможность укрепить духовные связи. Международный конкурс по чтению Корана, как и в прошлом году, был посвящен памяти первого муфтия Ингушетии Сулумбека Евлоева, который 10 лет распространял слова Аллаха на ингушской земле. Его наследие служит вдохновением для многих, напоминая о значении духовного развития и служения обществу. Муслим Ганиев, Адам Гулоев, Мухаммад Яндиев, Магаз 24.